Видео для тех, кто пользуется заглушками для ремней. Поломалась мне недавно заглушка. Вырезал с обычной любой пластиковой карты. Тут кусочек пленки отклеился. Это обрезки. Вырезал, ну, вот такими ножницами, чуть подизогнутые немножко. Вот. Обвел, вырезал. Ну, криво, это первое, там такое быстрое. И здесь карта раздвоилась немножко. Ну, не суть. Теперь вставляем. Все, она не выходит. Все, лампочка погасла. Здесь все. Нажимаем, она вылетает. Вот туда вот. Ну так-то пользуйтесь, что.